Шоумен Максим Галкин поздравил свою супругу, певицу Аллу Пугачеву, с годовщиной знакомства. Он показал в Инстаграме совместное фото, на котором они с женой запечатлены танцующими. «Познакомились 18 лет назад в танце, так и танцуем до сих пор», — подписал романтичный кадр он. В комментариях Галкина и Пугачева поздравляют с датой поклонники и звездные друзья. «Наша любимая семья. Будьте счастливы всегда», — пишет композитор Игорь Николаев. «Наши любимые. Дай Бог здоровья и счастья», — присоединяется к поздравлениям оперная певица Хибла Герзмава. Ранее стало известно, что Алсу пришла к Галкину после скандальной победы дочери на «Голосе».